Всем привет, ребят! Как вы видели уже в моих видео, это мой червятник. Только недавно запустили производство гумуса, червей, биомассы. А в этом видео вообще хотел бы поговорить я об отоплении этого помещения. Отапливаю я его газом. Газовый котел стоит. Отапливают вот такие вот тепловентиляторы самодельные. На улице у нас на данный момент 18 градусов мороза, а в помещении, сейчас я покажу вам, 16,8. В принципе, очень даже неплохо. Отапливают, у меня их два стоит. Вот он один, там второй. Делал сам. Все это вот с таких вот внешних блоков, ребят, делал я тепловентиляторы себе. Вот он, видите, его можно разделить на два. Покупал такой вот, делил пополам его. И также все это делил так вот, разрезал, боковинки делал. И все, вентиляторы менял на разгоннике. Там обычные стоят, они слабенькие, они так не подуют. В принципе, ребят, вот и все. Так, ребят, ну вот, тепловентиляторы включились. Сейчас вот такой вот химический градусник. Сейчас мы посмотрим, какая температура выдается с тепловентилятора. На котле, как я говорил, уже 55 градусов стоит. Сейчас он нагреет, и я покажу вам, сколько он снимает тепла, какую температуру. Сзади стоит обычный разгонник на 350. Работает он на второй скорости, потому что на третьей не хватает. Очень быстро снимает тепло. На второй самый раз. Тут вот приколхозил, чтобы она дуло струей, не рассеивала сильно. Вот такие вот, такое обрамление согнул. Ну вот, ребят, сейчас приблизим. Не знаю, видно, не видно вам. Что-то походу не видно. 44 градуса показывает. Не сфокусируется никак. Это от 0 до 100 градусов подано. Где палец? 44 градуса снимает тепла тепловентилятор. При подаче воды в 55 градусов. Ребят, ну это КПД хорошее. Так, сейчас сделаем небольшой обзор самодельных тепловентиляторов. Вот. Тепловентилятор сам. Делал я его своими руками. Нижняя подача. Вот она. Это у нас обратка с автоматическим клапаном сброса воздуха. Вот. Разделен он контурами. На 5 контуров разделен. Вот она подача, ребят. Подается. Пошла обраточка. Обратно заходит. И это уже выход в обратку. Это уже вода теплая уходит.
покупал я для нее такую 22 трубка, необожженная, медная, и диаметр 0,8 трубочка обожженная. Вот так вот, где вход-выход, я отрезал это все аккуратненько по всему и припаивал обычным баллончиком газовым с горелкой, медно-фосфорным припоем спаивал вот эти места. Вот здесь, ну вот здесь вот хорошо видно спайка, и здесь спайка. В принципе, очень даже неплохо работают, не уступают вулканам, которые стоят по 25-30 тысяч. А этот мне обошелся, ребята, конечно, пайка не очень, но обошелся он порядка 8 тысяч рублей. Сзади у нас обычный разгонник стоит на 350. Закрыл я это все фанеркой и на фанеру прикрутил разгонник. Все. В принципе, весь обзор, ребят. Удачи, пишите комментарии, кому что нравится, кому что не нравится, лайки, дизлайки. Подписывайтесь на канал. В принципе, и все, ребят. Будем смотреть, развивается как моя ферма. Задавайте вопросы. Подсказывайте, что, может быть, я что-то неправильно делаю. Может, что-то вы подскажете хорошего мне. Всем спасибо, ребят, пока.